Вот такая вот первый ремонтик дрыгала. После того, как я сделал именно где-то 15 соток, началась такая проблема. Обрывает стартер. Причина в сцеплении. Слабая пружина. Постоянно, даже на малых оборотах, идет в зацеплении с чашкой, с фрезами. То есть получается, что когда стартуешь, ты стартуешь весь механизм, он стоит на фрезах и тяжело стартеру. То есть получается, обрывают усы стартера, и мне этот стартер не нравится на усиках. Будем менять на вот такой со старой косы стартер, там валяется. Будем менять сцепление и будем ставить вот такую вот ответку. Вот это вот хорошая ответка. Вот. А вот это вот плохая. Вот это ужасная ответка, ужасная тут. Ну, еще в чем прикол, заклинила гайка, я пытался зажать, никак. То есть загнали гайку так, что ее не открутишь. Будем обрезать. Так что это, ребят, на тему, кто мне говорил, что я только хвалю. Нет, я все показываю как есть. Так что первый ремонт.